Если, например, какая-то группа людей, которая стоит извне сегодня полян протеста, хочет как-то нам помочь, допустим, решение этого вопроса, есть у них есть контакт свой, алаверси, против не имеем. Это вот то, что у нас есть контакт, все возмущаются до глубины души. Как это так? Они по-своему там разговаривают, не через нас. 5 лет на голову морочили. 5 лет нас использовали. 5 лет. Я почему удивлялся? Балаклавская. Мы, последний штурм, 14 дней, тяжелейших дней, когда мы, субхан Аллах, там уже с семьями попрощались, уже все, уже джиназа намаз себе почитали, уже все, не вернемся. Никто не пришел. А вот когда вопрос решился, когда все, уже волна отхлынула, процесс остановились, то есть ликвидации Балаклавской, приходит человек, выходит на трибуну и говорит: народ, я с вами, вы со мной. Мы не понимали, зачем это делать. А сегодня мы понимаем. Почему? Потому что этот момент использовался. Потом шли в кабинет и говорили: вот видите, мы влияем на ситуацию, вот разговаривайте вы с нами. Как сегодня. Мустафа Джемилев, я глубоко уважал этого человека. Но сегодня он говорит: вот Джарти не будет разговаривать с Ибатом, с новой организацией, которая создана на основе полян протеста. Сегодня он будет с нами разговаривать. Ну ты порадуйся, да, радуйся, что сегодня кто-то там что-то делает для народа и что-то народу останется. До 20 лет покажите, что вообще нам упало. Покажите вот так, бесплатно. Ну что, ну ничего, ну вот люди делают. Дикий энтузиазм. На диком энтузиазме все это держится. Нет, с Ибатом разговаривать. Ну да ладно, да ребята хорошие, давайте нормально все. Порешайте там с ним. А мы будем думать о автономии. Мы будем думать о государственном решении всего крымско-татарского вопроса. Мы для Меджлис для чего создавали? Мы Курултай зачем собирали? Первый Курултай. Для того, чтобы эта организация решила общий пакет вопроса. Государственное решение крымско-татарского вопроса, где все естественно, и земля там же, и наше имя там же, и наше имущество там же, и так далее, и так далее. Нет, этим вопросом никто не занимается вообще, даже не озвучивается. А тут ребята, у которых началось получаться, и не сегодня, а завтра начнется решение данного вопроса, нет, они вот такие, сякие, с ними разговаривать не надо, давайте вот так, вот так, вот так. Хорошо, вот так, лап майли. Хуп майли, когда в январе месяце Василий Георгиевич Джарти вернулся со своего больничного, к нам мне позвонил, сказал Рустем Ага, луговской активист, Седамет, там туда-сюда, надо вот за Даниила Ага вступиться. Даниил Ага, вот Хорчаламая Кирек, Безим Архардаш, там наш земляк, Тырым-пырым и так далее, и так далее. Надо давай, что надо делать, давай там, давай будем делать. И так вот он полчаса мне говорил: давай, давай. Я вот спокойно слушал, потом ему задаю вопрос. Я говорю: Рустем Ага, вы сегодня относитесь к тем людям, которые буквально неделю назад поливали грязью. Он такой, он маджах, он был маджах, он такой, он такой, он такой. Не хочу сейчас говорить. А тут раз, через неделю такая резкая перемена. В чем дело? Ну ты знаешь, вот. Я говорю ему: Рустем Ага, вот если вы можете вот до определенного срока сделать этот момент, помилование, то гошават, пожалуйста, внедряйтесь в это дело, занимайтесь вопросом. Но если вы не можете это сделать, а хотите чуть-чуть что-то ниже, это не надо, мы уже все контролируем. Все вопросы идут, решаются и так далее, и так далее. Если вот за этот короткий период есть у вас возможность сделать помилование, пожалуйста. Вот мы вас как бы сажаем за один стол. Если нет, ну ты понимаешь, ну тогда все, тогда разговор закончен. То же самое я сказал Ремзи Ильясову. Сегодня, если есть группа людей, которая хочет нам помочь, нашему движению полям протеста, каким-то вопросом, пожалуйста, не вопрос. Но без внутренней фитны, которая устраивается у нас на полях, и политическое решение до 18 мая.
До 18 мая вот политическое решение, все акции сделайте, тогда пожалуйста. Да идите, доходите, если у вас все нормально с Джарты, что вы договорились, что вы сегодня отвечаете, облегчите нам хотя бы на 2 дня. 5 лет мы мучились, как собаки на этих полях. На 2 дня нам сделайте, за 2 дня, до 18 мая, общее политическое решение данного вопроса. Все, хучахларом, обниму. А дальше не надо, дальше у нас свое будет. После 18 мая. Вот до 18 мая сделайте. Если хотите помочь. А вот это приходить сюда, уходите туда. Мы зачем в Крым вернулись? Чтобы уходить? Мы и так много отдали, Джимат. Мы Ялту отдали. На блюдечке. Как это было, я знаю. Сам был свидетелем. Многих таких, за которых стыдно сейчас. Здесь сейчас отдаем все. Национальный вопрос не решается государственности. И так далее, и так далее. Аукционы набирают оборот. Мы не можем за аукционы слово сказать, потому что мы не та организация, за которую может взять весь охват. Нам бы вот это довести до конца. Но почему те, которые отвечают за это, молчат? Почему нету вообще разговора об автономии, резко не ставится перед 18 маем решение, государственного решения и так далее, и так далее. Почему этого нет? А вот именно все зациклено вот на нас. Газету не откроешь. Как передачу не посмотришь, как интервью не посмотришь. Вот мы как кость в горле. В чем проблема? В чем проблема? Ну видят, ребята работают, ну зачем мешать? А причем потом приходить на поля, уходите, все, сломают, сметут. Вот когда придут ломать, вот тогда посмотрим. Но не надо, чтобы мы с наших татарских уст это слышали. Уходите. Мы не сюда, не до этого вернулись, чтобы уходить. А если уходить, то, пожалуйста, хоп, мали, мы тоже грамотные ребята, мы тоже можем предложить уходить, ну вот это, вот это, вот это. Так, пожалуйста? Все. А вот так, все, уходите и все, и еще куда? Туда куда-то, на Заречье, там, в Дубки куда-то говорят, там, туда-сюда. Зачем? Люди хотят в городе жить, и это их право. Почему бы? Ладно, уйдем, но куда-нибудь поблизости. Поближе. Пусть дают решение, уйдем. Все. В городе. В городе? Вот здесь. Все решение. Вот решение получили, мы оставили уже. Все. А туда Залесская, Краснолесье или Дамберще, там где-то в районе, зачем? Пусть Джарты там живет за лесом. Зачем уходить? Вообще Да. не надо уходить. Стоим и стоим. Все стоим. Уходить. Куда уходить? Зачем уходить? У людей уже построено все. Куда уходить? Да, люди построили, люди этот, даже по всем международным правам, это уже не дело, уже ищется консенсус. Куда уходить? Да вы 5 лет уже здесь хозяева. Вот правильно. Вы хозяева Все. своей земли. Никуда не надо уходить. Нам, вчера у меня был разговор, мы не надо, кто вам говорит, чтобы уходили? Не надо уходить. А что там вы между собой разберитесь сами? Мы ваш татарский, как это, между собой лезть не будем. Вы между собой разберитесь. Вот давайте разберемся, что вообще происходит. Там говорят, мы ломать не будем, нам приходят с экранов, говорят, с татарской, именно с татарской. Славянская пресса, тишина. Порталы информационные славянские, тишина. А вот татарская пресса, татарское телевидение, ломать, я Рамаздар, булень. Мне объясните, что вообще происходит?